Вот хочу сделать расклад, а вот так вот у меня делаются расклады. Вот так мой тарамопс. Гаврюша, ну ты ж мешаешь мне, Гаврик. А мне потом спрашивают в Ютубе, везде спрашивают, а кто храпит за кадром? Ну вот он, мой любимый мужчина, один из мопсов, Гаврюшек. Вот, слышите, как храпит? Вот так он храпит. Вот так мы хотим сделать расклад. Как-то так.